Ой, смотри, какие большие синенькие. Вон синенький мой. Как мы поймаем сейчас? Как много рыб, да? Это стекло. А вот эту красную, которую поймали, тут таких и нет, да? Да. Это стекло. Милена, это стекло. Я знаю. Вот такие цветы вообще можно есть? Да? Это что? Однажды спросила. Пепельница, это отсюда, значит. А это пепельница была? Я думаю, а вы что, такие вот видели? Видишь, какая рыбка красивая. Да, вот так вот видели. Да. Все там маски. Маски смотрели. Все видели. Ого, какие фиолетовые кораллы.